Can it happen that someone who is aspiring for sensual enjoyment is actually full of love and devotion for Krishna, or is it impossible? There is a story of an Alwar named Vishnu Chitta. Есть история про Альвара и Вишну Читту. They're like the divine associate entourage of Рамануджачарджа. Это божественные спутники Рамануджачарьи. And this Vishnu Chitta, he was the pujari in the temple. Этот Вишну Читта был пуджари в храме. But as fate would have it, one girl and perhaps her mother, they came on a rainy day to take shelter in the temple, and the wet clothes highlighted the form of the girl, and it awakened sensual tendencies in him. Но так сложилось, что однажды одним вечером или ночью в сильный дождь женщина со своей дочерью искали прибежище в этом храме, и одежда была мокрой, и это подчеркивало прекрасные черты той дочери. Так или иначе возникли такого рода чувства. But she was like a prostitute. При этом она была как бы проституткой. And he had to pay some money to associate with her. И ему пришлось заплатить денег за общение с ней. Then he ran out of money. Потом у него закончились деньги. And he sunk so low, we're told, he took some of the deity's paraphernalia to sell that to be with her. И он опустился настолько низко, что, мы слышим, он стал продавать некоторые части атрибутики, параферналий божеств, чтобы получить деньги, чтобы быть с нею. But the deities were aware. Но божества все знали. And when people wanted to punish him, the deities intervene and they're saying, he's our long-time servitor. И когда люди хотели наказать его, божества вмешались и сказали: «Он наш давний слуга». And he comes out of that position and attains his rightful position. И он освободился из этого положения и обрел должное положение. So if we see something like that, first of all, it will be in the capacity of pastime or lila. Поэтому, прежде всего, если мы видим что-то подобное, то мы будем считать, что это в качестве игр, лилы. But it's not possible to be infused with Krishna prem and be interested in mundane sensuality or mundane pleasure. Но при этом невозможно испытывать Кришна-прему и при этом быть полным жажды материальных удовольствий, чувственных наслаждений. So when someone's riveted to mundane pleasure, their capacity, Prabhupada once put it this way, saying, you're perverted, our natural love for Krishna is pervertedly manifested as lust for matter. Поэтому, когда кто-то способен воспринимать только материальные удовольствия, Шрила Прабхупада однажды выразил это так: ваша изначальная чистая любовь к Кришне извращенно проявлена как вожделение к материи. They cannot be there at the same time. Эти две вещи не могут присутствовать одновременно. And Rupa Goswami says, Brahmananda Bhavedesha Chetparadha Guni Krita. Naiti bhakti sukhambodhe paramanu tulamapi. Speaks of the pleasure, spiritual pleasure called Brahmananda. Рупа Госвами говорит в этом месте о духовном удовольствии, именуемом Брахманандой. And it said that the pleasure of Brahmananda, and this is generic spiritual pleasure, the pleasure of Brahmananda is such that sex pleasure, sensuality seems repulsive and insignificant in comparison.
Брахмананда – это духовное удовольствие, духовная радость общего характера. И сказано, что сила этого духовного удовольствия брахмананды такова, что секс, любые чувственные удовольствия кажутся чем-то совершенно блеклым, непривлекательным на фоне этого. Beyond that, Jamuna charges as Yadavadi Mama Chaita Krishna Padaravinde Nava Nava Rasa Damana Jata Runtumasit. Says, because he lived a sensuous life as a king, he says, now that I'm relishing Krishna happiness, if I sometimes recall my past life and sensuous pleasure, he said, my, you know, lips curl and I spit at the thought. И Ямуначари идет дальше и говорит, следует помнить, что он в прошлом, ранее в своей жизни был знаком с царскими, королевскими наслаждениями. И он говорит, что когда так или иначе я вспоминаю о своем прошлом, о тех чувственных удовольствиях, то губы мои невольно скривляются, и я сплевываю. It's distasteful to me. Это настолько безвкусно для and меня. And then, so in that Rupa Goswami sloka, he says, so if you take the pleasure of Brahmananda and multiply it a trillionfold, it's not equal to an atomic fraction of the pleasure of Krishna consciousness. И возвращаемся к шлоке Рупы Госвами, который говорит, если взять наслаждение Брахмананды и умножить его триллионократно, это не сравнится и с атомарной частичкой счастья служения Кришне. And we see in Mahaprabhu's pastimes that he, there is no erotic connections. В играх Махапрабху мы видим полное отсутствие каких-либо эротических связей с кем-либо. This is one of the flaws of the Sahajiyas known as the Gauranga Nagaris. Обратное приводит к изъяну класса сахаджиев, которые называются Гауранга Нагари. They try to impose the position of an enjoyer upon Mahaprabhu. Они пытаются навязать положение наслаждающегося Шри Чайтаньи Махапрабху. Mahaprabhu had no erotic pastimes with Vishnu Priya, Lakshmi Priya, Lakshmi Priya, Vishnu Priya. Но у Махапрабху нет эротических игр с Лакшми Прией, Вишну Прией. And you see how he's living the life of a sannyasi and the associates Rupa Damodar, Ramananda. И далее вы видите, как он живет, как саньяси в обществе Сварупы Дамодара, Рамананды Рая и так далее. And he's very exclusively focused on pastimes of separation. И он сосредоточен исключительным образом на играх разлуки. As we're told, particularly for neophytes, to try and cultivate smaranam of the pastimes of union will be injurious to us. Нас предостерегают, что для нас, в особенности для неофитов, культивировать смаранам памятование об играх встречи будет вредно. We will confuse divine love with mundane love. Мы спутаем божественную любовь с материальной любовью. So Gurumar said, love and lust, they're very similar. He said, but like North Pole and South Pole. Гуру Махарадж говорит поэтому, любовь и вожделение, они кажутся очень похожими, но они как Северный полюс и Южный полюс. So, even the Brahmanandis proper and the yogis, they have no interest in mundane sensuality. Итак, даже брахмананди, настоящие брахмананди, йоги, не испытывают никакого влечения к чувственным наслаждениям. So we can understand by inference, if someone is inclined towards the mundane in that way, they cannot, they're disqualified from having divine sentiments. И из этого мы можем заключить, что если у кого-то есть материальные привязанности такого рода, привязанность к чувственным наслаждениям, это исключает возможность духовных чувств. The famous verse of the Bhagavatam, after the Rasa Lila, Vikriditam Brajad Bhaduridam Jabishnu Shradhan Vito Anushranayad Atavarnayad Yak
Bhakti Param Bhagavati Pratilabdhikamam Hridrogam Ashu Api Achirena Api Dhira. Saying we're what another way of describing what you said, it's called Hridrogam, heart disease. Иначе наше нынешнее положение можно описать словами «хридрогам» – «болезнь сердца». The last word of that sloka is «дхира», and it's mentioned as a qualification. That means the senses must be in check. Последнее слово того стиха – «дхирах», и это необходимое качество, которым должен обладать человек – подчинение чувств. These subject matters and the subsequent feelings expressed toward them, dhira is the baseline qualification. Эти темы, речь идет о танце раса, о подобных темах, всем, что с ними связано, могут обсуждаться только если есть базовая квалификация подчинения чувств. Who's the speaker of Srimad Bhagavatam? Кто рассказчик Шримад Бхагаватам? Шукадева Госвами. Why? Why him and not another? Почему он, а не другой? We're told when he left Vedavyasa's ashram as a 16-year-old boy, naked, he's going past a pond where some Dibya Devis were bathing. And when he passed them, they were bathing naked. They didn't bother to cover themselves. When Vedavyasa came, they covered themselves. Мы слышим, что когда Шукадева Госвами ушел из ашрама своего отца, будучи в это время 16-летним юношей, он шел совершенно обнаженный. Он прошел мимо места, где Дивья Деви, небесные девы, принимали омовение в озере, будучи также обнаженными. Когда Шукадева проходил мимо, они не прикрыли свои ноготы. Когда следом проходил Вьясадев, они прикрыли свою ноготу. И сам Ведавьяс это заметил. For me, you're covering yourselves out of modesty, but when my son passed, nothing. И он спросил, когда я прибился к вам, то вы, стесняясь, скрыли свою наготу. They said, because we can... Но перед Шукадевой вы не прикрыли свои ноготы. Почему? Because we can see in his eyes not even a trace amount of exploiting tendency. И они отвечали, потому что в его глазах мы увидели, что у него нет ни малейшего следа склонности эксплуатировать. Not male, what they call the male gaze. В нем не было так называемого взгляда мужчины. Is absent in him. Это отсутствовало в нем. That's why he's the speaker of the Bhagavatam. И поэтому он рассказчик Бхагаватам. So when he says Parinishtitopi Nairagunye Uttamashloka Lilaya Grihita Cheta Rajase Akyanam Yadaditavam. He's saying, I was situated in the Nirguna plane as a Brahmanandi, and I heard these pastimes of Radha and Krishna and the Brajagopis, and I was charmed, and my heart was captured, and I was carried away to another domain. Поэтому, когда Шукадева Госвами говорит, что я когда-то находился на уровне Ниргуна, будучи Брахмананди, но когда я услышал об этих удивительных играх, играх любви и нежности, что связывают Кришну и Браджагопи, слушание об этом перенесло меня словно в новый мир, о котором я даже не догадывался. So this is to certify that the pastimes of Radha and Krishna are not mundane love affairs. И это подтверждает, что любовные игры Радхи и Кришны – это не материальные любовные отношения. As long as someone is interested in the mundane plane of sensuality, they can have no genuine appreciation for those things. До тех пор, пока в ком-то живет тяга к материальным чувственным наслаждениям, он, такой человек, не сумеет по-настоящему оценить эти вещи. And that's really everyone in the world. И на самом деле это означает все в этом мире. So our Guru Vargas directed our attention, Bhaktivinoda Thakur, Saraswati Thakur, Guru Maharaj, Gurudev, etc., Prabhupada, all of them, toward the childhood pastimes of Krishna. Поэтому вся наша Гуру Варга и Сарасвати Такуры, и Гуру Махараджи, Прупады и Гуруде, все они направляют наше внимание на детские игры Кришны. Or the pastimes of Sri Chaitanya Mahaprabhu. Или же на игры Шри Чайтаньи Махапрабху. In which Guru Maharaj said, there, Kaviraj Goswami has presented Madhura Rasa in such a way as that
cannot be misunderstood. Которые, как говорят, в которых, как говорят, Кришна Дас Кавирадж Госвами представил их таким образом, чтобы их невозможно было понять превратно. And then he said, and still it is misunderstood. И далее добавляют, и все равно его понимают превратно. So it's only with utmost caution that that Sraddhanvato Anushvanaya Dattavarya, that from as our gurus, they're presenting this with the greatest caution. Поэтому к этим темам следует подходить с крайней осторожностью, крайне бережно. Because this potential is there in the supreme reality. Поскольку этот потенциал действительно присутствует в высшей реальности. As we told, Madan Mohan means Cupid, Krishna. The beauty of Krishna as such can break the charm of the stranglehold that the charm for mundane Cupid has upon our hearts. Нам говорят, что Кришна — это Мадан Мохан. Он обладает такой силой притягательности, что в состоянии сломить те узы, которыми сейчас Купидон этого мира опутал наше сердце. And that's a wonderful and amazing thing. И это чудесно, прекрасно. Right. Madan Mohan Govinda Gopinath. And Guru said, and Gopinath, you know, Sriman Rasa Rasarangvi, Bhangshi Bhattatatasita, Karshan Venu Sunai Gopi. That's the Rasa dance in general. And he said, and then in the middle position, Govinda, Prestalibi Sevyamano Smarami, means Krishna, Radharani, Brajagopi's select group, the Rupanuga line. И, как там объясняют, Мадан Мохан, Говинда, Гопинат. Гопинатх — это общее положение, владыка всех гопи, всех групп. Но Говинда, Приштхалибих, его, эту божественную читу окружают самое близкое окружение, самые близкие преданные божественные читы. Тупуджала Рагапат Гаурава Банге Матала Саруджана Бишай Ранге. That's so high, it's true, but it's so high... that we are told we shall worship, keep that above as the worshipable plane, and then here, from this plane, we're given so many practical services that we can do in service to keep a service connection with that plane, which is a real connection with that plane. Это все правда, но это все настолько высоко, что нам советуют держать этот мир как свой высший идеал, высоко над головой. А тем временем, хотя мы знаем об этих высочайших идеалах, в этом мире нам дается столь много, чего мы можем делать, разных видов служения, которые дарует нам связь через служение с тем самым высочайшим миром практическим образом. Why is critical for us to proceed faithfully, carefully under the direction of Guru and Vaishnav. Поэтому крайне необходимо, чтобы мы продолжали двигаться вперед осторожно, бережно, всегда под руководством Гуру Вайшнава. So sometimes Srila Gurudev would say, your future prospect is so bright, you can't imagine. Иногда Шрила Гурудев говорил, ваши будущие перспективы, ваше будущее столь светло, что вы и представить не можете. So the, and Rupa Goswami said, Subhadha, that the Krishna consciousness is all auspicious. Рупа Госвами говорит, Шубхада, сознание Кришны обладает природой все благости. Any connection with Krishna's devotees, who are the agents of this plane, are bringing us ultimately into the central conception of the infinite Krishna conception. Любая связь с этим понятием, с услугами Кришна концепции, приводит нас в конечном счете к связи через служение с этим высочайшим миром Кришна концепции. And Guru Maharaj said, just knowing this prospect, this potential, should be sufficient to inspire us to make progress. И, как объясняет Гуру Махарадж, уже одного знания о том, что подобная перспектива существует, этого достаточно, чтобы вдохновить нас на дальнейшее движение. Hare Krishna.